Все. Представляйтесь. Я Кулакова Лидия Станиславовна. 1937 года. Была участницей войны. Я не могу. Тут уже не вас. Все хорошо. Вы что, вы все пережили. Неужели жили мы в Варваровском районе. Тогда было село Варваровка, Одесского, области, Николаевского района. В 1944 году наших родителей угнали в Германию. Угнали 24 часа. Нас на подводы погрузили и везли в Германию. Это в Бессарабию, Польшу. Проехали на кибитках. Останавливались, как могли, воронки. После бомбежки оставались. Там родители пекли хлеб. Папу забрали в 1943 году в плен немцы. Он был в концлагере до 1944 -го года, пока нас немцы не наступали на это, угнали немцев. В Германии мы прожили с начала 44 -го по 40, конце 45 -го. Не, 43 -го, по кон, конца 45 -го, 44 -го. Вот там мы нас привезли, выгрузили нас и Жили мы там в одной бараках много семей, голодовали голодные, босые. гнали на работу родителей, детей. Я, конечно, еще не работала, а у меня сестра Катерина, брат Петр, те уже работали, гнали их на заводы, на паблики когда там шлось, то этим до Бауров гоняли после работы, чтобы кусок хлеба заработали. И так мы прожили до 44, до 44, года. В 44 году, когда уже наши зашли в Германию, нас освободили. Освободили и отца. Отец был больной вот, туберкулезом. Вот. Погрузили опять нас в товарники, и отправили нас в Сибирь. Сказали сразу, что отправят нас домой на родину. Но нас не отправили домой, отправили нас в Сибирь. Сперва в Барнаул. В Барнауле мы год вот жили. Потом опять нас погрузили в вагоны, зима, холод, дети маленькие. И нас погрузили опять в вагоны и повезли нас в Иркутскую область. Сибирь. Там мы были до ну, кто как кто остался, а кто вернулся на свои родины. И так мы прожили, и так я вот тут оказалась. опять на свою родину приехала. Вот и все. Ясно. Ну, а вот послевоенные действия какие? А послевоенные действия, то мы работали в Сибири с детства, с 12 лет. Я уже работала в химискозе, в сучки рубала, живицу собирала. Может, кто-то не знает, но это как Калифорния. Mm -hmm. И там я проработала до 57 -го года, 56 -го. 56 -го года я вышла замуж, и мы еще там прожили, потом я уже перешла Любопикане, заведующий хлебопекан. И там я кончила, правда, в пять классов. Но работать надо было, то мы пошли сразу работать все. Вот. Жили мы очень бедно. Мама одна работала. Папа не мог работать. Вот. Папа в 1953 году вместе со Сталином умер в один день в общем, прожили, пока не вышла замуж за Кулакова, И тоже мы приехали сюда. Нет. Сколько вам было лет на время, когда сообщили, что война была? Мне было с 1937 -го года, считаю. Семь лет. Семь лет было? Семь лет было, Ну, я так... Ну, говоря, а как... сообщили, как там радио у вас здесь было, да? Все там да, слышали? Конечно, мы все знали. Есть, что делается, да. Все знали. Очень тяжело, особенно когда в Германию ехали этими кибитками. Кругом стреляют, бьют трупы, танки по этим по трупам. Подводы вот так вот месило одно. Непонятно что. Сколько родственников потеряли тогда, пока доехали, когда довезли нас туда до Германии. Вот так мы прожили. Так больше никаких военных действий не помните. Нет, больше нет. Мы уже, когда война кончилась, мы тогда в этот с Барнаула у нас в Сибирь, уже никакой войны. Правда, были под комендатурой, так как немцы, национальность немецкая. Были сколько? Лет пять, наверное, под комендатурой. Каждый месяц надо было отличаться родителям. Ну, а потом все мирно. А образование у вас 7, 7 лет, да, школы? А я в себе кончила... Не, я не кончила 7 классов. Я 5 классов только кончила. 5 классов, потому что я начала работать. То зимой учусь, а летом работаю. Вот. И так... Потом уже легче пошло. Уже хлопцы, подошли, Уже брат, сестра. Осталось и от тех, и от тех. Спасибо. Вам тут, тут рассказывали, как оказались, да? Да, да. Да. Рассказывали, да? Mm -hmm. так, может, еще что-то вспомните? Mm -hmm. Все, да? Ну и хорошо, спасибо вам большое, что, mm -hmm. что пришли, что нашли для 90... нас время. Mm -hmm. Такой